налево на самом деле замечательное место для дачи. Сейчас вы сможете с горочки лицезреть холмы, чуть дальше там озера есть, очень тихие дачи, большое расстояние между ними. Мы делали этот объект, сегодня осталось закончить. Сегодня будем колотить леса, лезть на крышу, на кровлю. Самая сложная задача. Можно так сказать. Самая холодная. Самая холодная, да. Сейчас у нас Неприятно. минус 4, да, на улице. Ветер. Очень ветер такой неприятный, но работать надо, и сегодня последний день, чтобы закончить. Обещали, что медведи придут. День закончится, но покажем. Да. Вот. Ну а завтра заканчивать следующий объект. Магомед закончит кладку уже кирпичную. Все нормально. Ну и вот мы почти подъехали. Мы подъезжаем, да, к даче. Чем даче, которой мы уже трындим весь наш путь. Нам здесь мы все забрали, и теперь Рябина можете лицезреть, нам очень симпатичная с правой стороны. симпатичная рябина. Дерево. За сосной На нем Иван Васильевич повесился. Прибыли. Вот такой домик. Наш объект, который будет славиться. Доделываться печь. Не закрывай. Вот, тут это может приобуться, да? Йоу. Включаем обогреватель, так как на улице. Вот она, да, она. Вот вчера, да, мы начали делать, ставить. Красавела. Делали упорную подложку, потолочный узел. Пойдемте посмотрим сверху, что это печка Амин. Чик. Здесь у нас такая беда. У нас дом полностью из пенопласта. Серьезно, вон, посмотри. Мы делаем отверстие в стене. И оттуда понятно, что высыпается куча пенопласта. Ну да. Поэтому мы делаем усиленные потолочные узлы. Да. Нет. Сейчас мы сделаем сначала отверстие. А что не пошло сейчас? Лезвие не может залезть, пройти в это отверстие. Сейчас мы сделаем побольше с помощью дрели. Таким образом все это делается быстро и просто, когда знаешь. Ну что, вставляем сабельную пилу. Мы построили леса, которые развалились 2 раза. Разбили Джованни в палец. Не на башку. Деревяшка упала. Время обедать. Сейчас покушаем и продолжим. Тут мы едим сосисочки. Ну, Баварские. Да. Спокойно. Да, Илья? Конечно, блядь. Сфотай меня. Роман, привет. Да, всем привет. Итак, мы вчера не успели закончить установку печи дымохода из-за погодных условий. И из-за того, что наши леса развалились. Вот. Следующий день, как видите, совершенно другой день, и все в снегу. Резкая зима. Уже не первый раз, наверное, этот снег уже ляжет. Здесь Сибирь, суровая Сибирь. Вот. За сегодня мы должны закончить. Мы закончим. Да, закончим, будем показывать весь процесс. Да, ждите. Ждите буквально 10 секунд, когда Джованни нарежет видео и включит его. Он даже ждать не надо. Ну, готово. Прям в лесу буду выкладывать. Да, готово. Вот прям сейчас начнется. Эта плита называется силикат кальция. Поскольку у нас дом из пенопласта,
Ну, по большому счету не важно, из чего сделан дом. Я всегда в потолочные узлы использую этот материал. Это, во-первых, ваша безопасность, а во-вторых, с ним я крепче сплю. Вот, все просто. Вот, все просто. Ну вот у нас получилось одна из заготовок стенки. Так, между Потолочный узел. нарезами. Напомни, как его зовут, белого синдиката. Силикат кальция. Силикат кальция Мы сначала обрабатываем базальтовым картоном вот так вот он выглядит. для пущей верности. Все мы это делаем для того, чтобы у нас что? Чтобы не загорелось. Она, не дай бог, не загорелась. Потому что силикат, он, с которым он не пропускает тепло. Но на всякий случай мы делаем тройную перестраховку. Даже не двойную, а тройную. Это 1, силикат 2, и дальше покажу еще будет 3. Силикон. Силикон. И еще немного жвачки. Жвачки? Да. Ну да, это либо на жвачку, либо на пластилин, конечно, крепится. По-другому я не знаю, как это делать. Еще Роман достал пистолетик. Что они у нас там? Степлер. Степлер, да. Строительный материал. Идет. Да, мы сделали потолочный узел из силиката. Вот. Набили его базальтовым картоном. Да. Вот так вот. Все прогерметизировали. Все красота. Покажи, как мы далеко туда. Вот аж туда пришлось. Да, помучились. На славу. Ну все, следующий этап. И Что следующее, Ромыч? делаем отверстие, ставим трубу, замеряем, устанавливаем. Лист режем. Сейчас покажу, короче. И тем временем погода все краше и краше. Бачиш? Ага. Батя? А, Що, бачиш? а, Є? нормально. Бачиш. Мы фанаты этого видеоролика просто. Вот. Ага. Модный осенний. Похоже на школьную линейку. Да. Такой. Если б такой линейкой нас били, а нас били такой линейкой. Да. И вот всего. Всего. Это мы сделали отверстие для того, чтобы у нас туда пошло. Есть так, очки. Очки. А, вот. К полету готов. Да. Поехали. Как дела, Роман? Неплохо. Неплохо. Такая боеголовка. Вот такая тема здесь. Вот так вот все. Произошло. Вот так вот все произошло. Гимертизация. На лицо мыкнулся. Опа. Опачки. Ну что, Романыч, как процесс? Процесс продвигается. Вот так у нас горит печка камин.
Сейчас начнет обгорать краска.